машины около 80 тысяч. Но клиент этот приехал из-за чего? Из-за того, что дрожь у него была. Так, и периодически ошибка высвечивалась на P0776, P0776 по регулятору давления. Значит, клиент решил, что ничего страшного и уехал от нас. В итоге где-то через 500 километров машина встала полностью и уже приехала к нам на эвакуацию. Вперед не едет, назад тоже не едет. Накат у машины очень слабый, если загружается, даже нажать, накат очень слабый. Алкиано, значит, фрикционные здесь. Вот. Подгоревшие, так? Их надо поменять. Дальше. От конуса, вот канавы в них набитые. Это выработка. Степ-мотор. Вот он уже люфтит, болтается. То есть желательно его поменять. Но он еще работать будет. Надо как минимум поменять конуса, вот эти два. Для того, чтобы вот не было вот этих канав набитых. И здесь поменять вот такие вот шарики, на ролике меняются. Вот эти шарики меняются на ролики. Так, является расходником ремень. Вот этот ремень изнашивается звенья здесь. Это как протектор на колесах. Такие насечки продольные должны быть. Вот они изнашиваются. Сейчас он уже лысый, этот ремень. Ремень нужно менять, это расходник. Дальше. Насос набитый. Вот насечки на нем. Видно, да? Царапины такие. Вот этим клапаном набивается здесь внутри насос. Вот рабочий клапан. Изношенный, но рабочий. 15. Вот больше 15. Это живой клапан. Вот смотрите, с одной стороны 15 держит, а с другой стороны 6. Вот этот клапан нужно ремонтировать. Здесь гидротрансформатор, втулка набитая. Ремонт гидротрансформатора, когда будет делаться, поменяется здесь втулка. Так. Дальше. В гидроблоке изношен вот этот клапан. Клапан блокировки гидротрансформатора. Он держит на конце 10. Заменили клапан один. Это клапан контроля блокировки гидротрансформатора. Он уже вставлен в корпус. До ремонта места проверки вакуума были 10, 7 и 12. Теперь проверим заново. Это состояние нового клапана 20. Тоже 20. Это очень хороший показатель. Тоже 20. Это великолепно.